На сегодняшний день на территории Египта известно более 120 древних пирамид. Естественно, все они отличаются друг от друга и по технике строительства, и по размерам, и по месторасположению. И большинство, так сказать, людей знают, естественно, о великих пирамидах Плато Гиза и ближайших, то есть о наиболее крупных пирамидах, которых, в общем-то, на сегодняшний день насчитывается 7 штук. Они-то и являются основным камнем преткновения при изучении вопросов и проблем пирамидостроения. Уверен, что большинство исследователей пирамид обращали внимание на тот факт, что все пирамиды имеют различные планы, схемы внутренних помещений. Принципы внутренних помещений практически везде соблюдаются одни и те же. То есть нисходящий коридор, шахта, 1, 2, 3 внутренних камеры. Но планы и схемы этих внутренних пирамидальных сооружений совершенно различны. И этот факт интересен сам по себе, потому что если его ставить как проблемный вопрос для изучения, тут может быть найден определенный ключик к пониманию предназначения самих пирамид. Если рассматривать планы внутренних сооружений внутри пирамид с точки зрения официальной парадигмы, что пирамиды являлись погребальными комплексами, возникает вполне закономерный вопрос: откуда такое разнообразие? Поскольку исторический опыт нам демонстрирует, что в подавляющем большинстве культур погребальный обряд чаще всего стремится к единообразию. Даже многие культуры названы по типу погребений. Достаточно вспомнить хорошо известные культуры на территории нашей страны: ямная, срубная, культура длинных курганов. То есть погребальный обряд даже ложится в качестве определяющего для археологической культуры, для древней цивилизации. И унификацию погребального обряда мы можем наблюдать на примере большинства древних культур и цивилизаций, как Старого, так и Нового Света. В случае же с египетскими пирамидами такая унификация отсутствует. Даже если взять 3 пирамиды-спутницы при пирамиде Хуфу, которые, считаются, были построены одновременно, они все имеют различные системы внутренних помещений, отличающиеся друг от друга. Казалось бы, нет ничего проще, чем унифицировать систему внутренних помещений и не выдумывать какие-то новые варианты. Но почему-то древние египтяне этого не делали. Вопрос почему? Быть может, это не было связано, скорее всего, и не было связано с погребальным обрядом. В чем может быть разница между однотипными пирамидами и различными системами внутренних помещений? Разница может быть очень небольшой, но вот в нотном ряду между до, ре и ми тоже разница небольшая, но они составляют основу нотного ряда, создают ритм. Может быть, и вопрос с внутренними помещениями пирамид нужно рассматривать именно с точки зрения метафизической, с точки зрения возможности создания различных ритмов, а не как модификацию каких-то частей погребального комплекса. Поскольку речь идет не о научной конференции и не о специальном докладе, я бы не побоялся высказать здесь дикую оппортунистическую идею, связанную с хронологией, принятой в истории пирамидостроения. Ведь принято считать, что первой крупной пирамидой, построенной на территории Древнего Египта, была ступенчатая пирамида Джосера. В официальной парадигме считается, что прообразом этой пирамиды послужили древние погребальные сооружения египтян под названием мастаба, и поставлены друг на друга несколько мастаб, так сказать, привели к созданию ступенчатой пирамиды. В плане идеи, архитектурной идеи, я уж не говорю про техническое воплощение, между ступенчатой пирамидой, то есть поставлены друг на друга несколькими мастабами, и правильной пирамидой лежит большая разница. Это 2 принципиально разные архитектурных идеи. И этот скачок, который по официальной версии был совершен буквально за 100 лет, не находит объяснения, логического объяснения, потому что такой переход должен был быть вызван сменой идеологической парадигмы. Я уж не говорю про то, что здесь нужно было совершенно другой уровень технических, инженерных знаний, потому что постройка ступенчатой пирамиды принципиально отличается от постройки правильной пирамиды, как на Плато Гиза или в Дашуре. Это 2 большие разницы. И применительно к комплексу Джосера в Северно-Сакаре я бы позволил себе высказать вот такое вот дикое предположение.
о том, что этот комплекс был построен не в период предшествующей постройке основных пирамид в Гизе, а был построен позже. То есть пирамиды Гизы, пирамиды Дашура, на мой взгляд, на тысячелетия старше, чем пирамида Джосера. Я бы предположил, что пирамида Джосера была действительно построена в период Древнего Царства, то есть уже исторически известными царями первых династий. Известно, что пирамида Джосера строилась в два основных этапа, поэтому в отличие от больших пирамид Гизы она имеет не только ступенчатую, но и прямоугольную форму, и этим принципиально отличается. То есть, опять-таки, речь идет о разных архитектурных идеях, совершенно разных. И техника строительства пирамиды Джосера также принципиально отличается, прежде всего в смысле кладки и связанных с этим технологий, от техники строительства больших пирамид в Гизе и Дашуре. Если исходить из этого предположения, что пирамида Джосера построены позже больших пирамид Гизы, здесь возникает еще один очень интересный момент. Внутренние помещения, галереи, подземные шахты под пирамидой Джосера являются наиболее масштабными по сравнению со всеми другими пирамидами. Построена она раньше пирамид Гизы или позже пирамид Гизы. В данном ключе вопрос ставится по-другому. Система подземных коммуникаций под пирамидой Джосера на порядок превышает все другие внутренние помещения в остальных больших пирамидах Египта. Под пирамидой Джосера находится, по сути дела, целый подземный город. Можно предположить, что эти вот подземные галереи под пирамидой Джосера соединены с другими галереями, которые находятся на всем этом плато Северной Сакуры. В 1,5 километрах от пирамиды Джосера расположен хорошо известный подземный некрополь Серапиум, где находится 27 огромных монолитных саркофага весом до 40-45 тонн. И до сих пор тоже неизвестно, каким образом они были туда доставлены, потому что сам Серапиум высечен внутри известнякового плато. Там нет следов того, что саркофаги опускали сверху. Их затаскивали через центральный проем, который не намного шире, чем ширина самих саркофагов. На официальных планах Серапиума он подается как отдельно взятый комплекс. Но вот этот вопрос, кстати говоря, возможно попытаться изучить и найти следы, возможно, заложенных проходов в самом Серапиуме. И я думаю, что можно смело предполагать, что Серапиум не является отдельным некрополем, а при помощи таких же подземных галерей был соединен с другими коммуникациями, которые находятся под комплексом пирамиды Джосера. Ведь за оградой, которая окантовывает саму ступенчатую пирамиду, находятся другие пирамиды. Более того, находятся шахты, которые считаются погребальными шахтами военачальников древней династии. Также существуют определенные подземные ходы. На мой взгляд, здесь можно смело предполагать, что вот все это плато, Северная Сакура, представляло собой подземный город. И подземные галереи под пирамидой Джосера были соединены со всем комплексом вот этих вот подземных коммуникаций Северной Сакуры. Просто сегодня на официальных планах они подаются как заканчивающиеся в рамках пирамиды. Официального подтверждения другому не выдается, потому что все это в рамках принятой историками парадигмы, что это погребальный комплекс, и поэтому система внутренних помещений под пирамидой Джосера является замкнутой и как бы отдельной. Но в нескольких десятках метров от этих коммуникаций расположен еще один целый комплекс западных подземных галерей, которые сегодня закрыты для туристов, но наверняка исследуются египтологами. В период Древнего Царства, ну, допустим, в период правления царя Джосера, Имхотепом был спроектирован этот памятник, ступенчатая пирамида, который использовался в качестве крышки. Был поставлен над более древним комплексом, подземным комплексом, как своего рода врата. Потому что если посмотреть на схему, центральную часть по горизонту пирамиды Джосера занимает огромная вертикальная шахта, которая испускается на глубину в десятки метров, и там расходится вот эта система подземных галерей. На схеме хорошо видно, что пирамида ступенчатая, как колпак, накрывает вход центральный в шахту в подземный город.
И, на мой взгляд, эти два комплекса в Северной Сакаре, сама ступенчатая пирамида и весь комплекс сопутствующих построек, и подземный город — это разновременные памятники, и принадлежали они различным цивилизациям. То есть и древние египтяне в определенном смысле считали себя наследниками или хранителями наследства предыдущей цивилизации, и как могли, так и сохраняли. Даже идя на то, чтобы строить такие массивные сооружения, коими является ступенчатая пирамида Джосера. Египтологи, конечно, и историки это знают, а вот как бы широкой публике, наверное, мало известен тот факт, что в подземных галереях под пирамидой Джосера хранилась огромная коллекция каменных сосудов, которые, возможно, собирал сам царь Джосер, или по его постановлению собирали, возможно, со всей территории Египта. То есть это было хранилище каменных сосудов, сделанных по высоким технологиям, непонятным сегодня нам. И по разным оценкам там хранилось от 40 тысяч до 200 тысяч артефактов. Часть из них сегодня можно видеть в Каирском музее, часть в Британском музее. Но естественно, что основной массив такой огромной коллекции, не имеющей аналогов во всем мире, хранится в запасниках. И доступа для исследования, во всяком случае, у нас к этой коллекции нет. Еще одна табуированная тема в древней истории человечества.